Продолжаем наш эфир, и к нам присоединяется Сергей Данилов, эксперт Центра ближневосточных исследований. Говорим о Сирии и не только. Здравствуйте. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Итак, в Сирии повстанцы приближаются к крупному городу Хама. И вот агентство Reuters сообщает, что они уже захватили несколько деревень. Это в 10-5 километрах от города. Сирийские государственные СМИ заявляют, что подтягивает туда подкрепление. И там очень серьезные бои уже разворачиваются. На восток от Алеппо у повстанцев продвижение гораздо более активное. Они захватили 4 аэропорта, авиабазы. Скажите, а как тут дальше могут развиваться события? Да, очень-очень много сил замешано в этом противостоянии, и очень трудно сразу разобраться. Ну, вариантов, как всегда, много, на самом деле, далеко не один. Да, экстремальный вариант. Повстанцам удается дойти до Дамаска и сбросить в результате Асада. Второй вариант – это установление какой-то линии фронта. Вот сейчас, кстати, повстанцы на той линии фронта, на которой фронт долго стоял до 15 или 16 года, если мне память не изменяет. Тогда Сирия была поделена на, в общем, на каких-то 3 части, да. Сейчас будет поделена на 2,5 части при таком варианте развития событий. Ну и третий, который сейчас частично мы наблюдаем, это когда на самом деле неожиданный успех, я думаю, для самих повстанцев, сопровождается довольно интенсивными переговорами, в которых задействованы и Асад, и Эрдоган, и лидеры арабских стран, которые, как ни странно, на сегодняшний момент выступают на стороне Асада. И Европа, и Россия. И в этом многостороннем формате Эрдоган выдвигает условия свои, пробует говорить о том, что он тоже защищает суверенитет, территориальную целостность Сирии. Повстанцы делают такие реверансы, что они готовы включиться в политический процесс, уважать права меньшинств, с тем, чтобы либо получить окончательно власть над частью территории Сирии, над севером в частности, либо чтобы изменить всю политическую конструкцию и модифицировать режим, который был создан еще Хафезом Асадом, отцом нынешнего президента. Ну вот, хотела вернуться к стремительному наступлению на Алеппо сирийской оппозиции. Да, оно было такой неожиданностью для Асада. Пишут даже, что он был в Москве, вообще не ждал плохих новостей. Военные тоже показали себя не с лучшей стороны. А скажите, почему вот 2-миллионный Алеппо пал за несколько дней? И почему Асад, да, вот он был настолько самоуверен? Тем более после того, как Израиль нанес такой мощный удар по Хезболле и очень ее ослабил. Очевидно, много факторов. Мне очень понравилось, как русские пропагандисты начали топить Асада, обвиняя его во всех грехах для того, чтобы снять ответственность с себя за то, что произошло. Потому что какие-то разведданные о готовящемся наступлении были. Были и у Асада, были у русских, наверное, были у иранцев. Но ситуация сложилась таким образом, что Россия вывела свои войска в значительной мере, далеко не полностью, но все-таки. И основу на земле пехоты, которая врятувала, как по-русски, которая спасла Асада, был Вагнер и Хезболла, иранцы. Сейчас этих факторов нет. В то же время Асад самоуверенно довольно и пренебрежительно относился к собственной армии, поддерживая, накачивая деньгами, возможностями несколько бригад или дивизий, которые наближены к нему. Одновременно основная часть армии пребывает в плачевном состоянии, получает плохое содержание, плохое питание. Офицеров, которые что-то из себя представляют, не продвигают, а снимают, потому что боятся военного заговора. Страна находится в ужасающем состоянии, никаких инвестиций, никаких попыток ее отстроить не было за это время.
Россия в них деньги не вкладывала. Это все создавало атмосферу не самую сприятливую, не самую благоприятную для режима Асада. И желающих умирать за Асада особо не нашлось, как мы видим. Ну, вот все-таки в помощь Асаду подключилась там часть российской авиации. Пишут, что они бомбят пути снабжения повстанцев, их тылы. Также пишут, что иракская шиитская милиция подключилась. Там 3000 боевиков уже переброшено. Но вот ранее Иран заявлял, что может отправить свою армию в Сирию, если Асад попросит об этом. Скажите, а подключится ли Тегеран на полную, да, и как это может изменить ход боевых действий? Ну, это, собственно, главный вопрос сегодняшнего дня. Как быстро возьмут силы повстанцев Хаму, особенно следующий большой город, который отрежет Дамаск от побережья и, соответственно, обрежет пути снабжения. И включатся ли иранцы. Дело в том, что в Иране у граждан Исламской Республики Иран эта война крайне непопулярна, как и вообще империалистическая политика, которую проводит режим. 50% бюджета Иран тратит на авантюры на Ближнем Востоке, на Хизбаллу, на хуситов, на иракских своих прокси, на Асада, на то, чтобы проложить этот сумноведомый по-украински Славно коридор, известно. шиитский коридор к Средиземному морю, да. И в Тегеране хотели бы воевать чужими руками. Иракских шиитов, либо ливанских шиитов, Хезболлой или Катаиб Хезболла из Ирака, они очень не хотят сейчас отправлять корпус Аль-Кудс, даже корпус Аль-Кудс в Сирию, чтобы спасти не рядового Асада. Однако они не могут себе позволить потерять Асада. И ситуация для них довольно шаткая. Они пробуют ее стабилизировать через переговоры. Недаром там сразу первый звонок был Эрдогану из Тегерана с тем, чтобы попробовать как-то договориться. Они пробуют перебрасывать иракских шиитов, потому что Хезболла отказалась уже иракских шиитов перебрасывать в Сирию. Однако по колоннам бьют как американцы, курды, израильтяне. Конечно, кто-то проходит. Говорят о 3000. Это крайне маловероятная цифра. Дошло немного из тех, кто шел. Кто-то дошел. Но в любом случае это создает напряжение. Без надежного пополнения людей средствами, вооружением, боеприпасами, поддерживать группировку будет невозможно. А именно пути сообщения сейчас под пристальным наблюдением нескольких сторон: американцев, сирийцев и израильтян. Ну вот в Сирию Россия вбрасывала, да, огромные деньги, там и военные базы, там и техника, и сейчас все это захватывают повстанцы. Вот вы уже говорили, что Z-блогеры кричат о тотальной измене, о беспомощной армии Асада, о турецком ятагане в спину. А еще они пишут о том, что нужно срочно снимать части с так называемой СВО и перебрасывать в Сирию. Скажите, а насколько болезненно это все ударило по Кремлю, и может ли это отразиться на войне в Украине? Ну, как-то может. Я не думаю, что Россия сможет перебросить значительные силы и средства в Сирию. Скорее всего, ограничится авиацией. С авиацией проблема. Дело в том, что в маневренной войне, которая сейчас происходит в Сирии, те ковровые бомбардировки, которые Россия использовала ну, практически 10 лет, чуть меньше 10 лет назад для того, чтобы взять Алеппо, они неэффективны. Потому что они бьют по мирным, а повстанцы ведут маневренную войну. Без нормального взаимодействия с разведкой на земле авиация неэффективна, не настолько эффективна. Но, однако, есть сообщения
о том, что какое-то там 4 вроде бы Су-34 с украинского фронта были переброшены. Ну, хорошо, прекрасно. Это 4, минус 4 борта, это пусть военные эксперты оценят то, что я слышал от них. Говорят, что это неплохо, мало, надо больше. Вот. Но что-то будут давать, но это что-то будет недостаточно и на имидж России, на образ России, и на способность России влиять на события на Ближнем Востоке. Это оказало очень серьезное влияние. Еще такой вопрос. Как вот события в Сирии отразятся на судьбе Израиля? Я вчера вот слушала их военных экспертов. Говорят, ну сейчас вот как бы со стороны наблюдаем, что происходит, хотя иногда не совсем они со стороны наблюдают, да. Но вот они размышляли, что в долгосрочной перспективе. Либо Иран и его прокси еще больше начнут подпирать, да, либо же у них на границе вот образуется халифат, чего добиваются повстанцы. Они говорят, что и то для нас как бы не очень. Да, безусловно, оптимальный вариант для абсолютного большинства внешних игроков – это слабый Асад. Асад на месте, как он играет, какие правила соблюдает, мы знаем, и для нас это оптимальный вариант. Но, однако, мир меняется, никто не будет спрашивать, в частности, у Иерусалима, как будет происходить события в Сирии. И потому в Иерусалиме очень интересным образом поддерживают Асада. Они бьют по сирийской армии и по иранским прокси, которые хотят переправиться из Ирака в Сирию. Бьют по складам, чтобы не досталось повстанцам. Однако этим они ослабляют Асада. Бьют по иранцам и их союзникам, которые хотят переправиться, потому что не хотят усиления иранцев в Сирии. Асад последние годы пробовал дистанцироваться очень осторожно, очень медленно, очень так мягко дистанцироваться от Ирана, восстанавливать отношения с арабскими соседями и с арабскими странами. У него что-то получалось. Он никак себя не проявил в войне, которую там Хамас и Хезболла вели против Израиля. Он всячески демонстрировал: я никуда не иду, не трогайте меня. Но сейчас иранцы вернутся в гораздо большем количестве и в составе, усилят свои позиции. Для Израиля выходит, что Сирия Асада, в которой опять абсолютно доминирует Иран, и Сирия, в которой появляется новая сила, которая говорит, что нет, мы не будем нападать на Израиль, но это непрогнозируемая сила, в отличие от Асада. Одинаковые опасности, я бы так сформулировал. Спасибо огромное. Спасибо, Сергей, за вашу экспертную оценку, за ваши комментарии. Всегда рады видеть в наших эфирах. И зрителям напомню, что Сергей Данилов, эксперт Центра ближневосточных исследований, был в эфире Freedom. Благодарю. Спасибо.